Друзья, всем привет! Ну что, ребят, бог не фраер. Удалось мне выбрать денечек со своим ужасным графиком. Так что сегодня на рыбалку, ребят. Добрался по зимнику. В данный момент вот здесь баланы. Мужики вырубают лес. Ну, обидно, но структуры у нас такие. Республика Коми богата лесом. Так что лес — это бизнес, деньги и так далее. Ну, тут супруга моя любимая довезла мне здесь до местечка одного. Дальше не смог проехать, так как дрова вот здесь напилены. Машина не внедорожник. Вот она дальше поехала домой, а я захожу. Заходить осталось недолго, около 2 километров, и я на льду. Так что, ребят, погнали. Потихоньку рассветает. Время 8 час утра. Световой день короток, ребят, так что все быстро. В 3 уже будет темно. Так что рыбалки совсем мало. Декабрь месяц. Температура шикарная. Градусов 6 мороза всего лишь с утреца. Хотя вчера было 20-ка. Такой мощный скачок. Не знаю, как отразится по рыбе. Но я думаю, отразится в любом случае, потому что скачки с 20 на 6 это немало, я так думаю. Ну все, ребят, прям потихоньку расцветает. Еще ничего не видно. Заходим. Ну вот, уже расцветает. Остановился на старом вырубе. Раньше здесь пилили лес, но сейчас уже вот просто такой кусок леса вырвали. Осталась такая площадочка. Немного остановился передохнуть, отдышаться. Пока шел, обогнала меня Нива. Ну, я не узнал людей, так как село небольшое, все друг друга знают, в принципе, рыбаков. А здесь какие-то не местные, походу. Сейчас немного передышу. Сейчас буду заходить в лес. Немного по лесу и уже на льду. Не знаю, в этом месте, это получается где-то верховье, середина, где-то вот визинги получается в данный момент. Не низовье, не середина, а где-то вот середина, да, получается. Жалуются рыбаки, что тут что-то с рыбой перестало брать, что-то куда-то пропала она. Хотя 2 года назад я здесь ночевал на избе, здесь изба недалеко. Вынес 10 килограмм ельца. Отлично берет здесь елец. Ну, также и окунь, щука есть. Но в основном елец, плотва. Ну и сегодня тоже будем пробовать мирную рыбу. Так что по хищнику как бы не буду заморачиваться там, а вот в основном буду искать ельца. Ну, время идет, надо заходить. Продвигаюсь по лесу. В лесу темновато, сразу потемнело моментально. Но уже рассвет близок, так что скоро все будет видно. На удивление, середина декабря, снега очень мало. Очень мало снега. Зима какая-то интересная, осень у нас. Ну и у многих такая осень. Вот еще машинка едет. Вон еще догоняет УАЗик. Сегодня народ едет. Едет народ. Пропущу машину, пускай едет. Здоровенько. Как дела? Дальше проедем еще, нет? Поедем, Нива только что перед вами есть. А, там есть? Да. Там, наверное, есть, да. Я первый раз здесь в этом году, не знаю. А, ходи еще. Да не, дойду. Давай, удачки. Вот. Рыбаки молодцы, подвезут сюда, накормят, напоят. Это хорошо. Хорошо, когда хорошие люди есть. Ну и все-таки вот буханочка делает свои вещи, заезжает. Красота. А вот и та Нива стоит, которая обогнала недалеко здесь. Но я уже возле реки. Но все равно буду искать одно место, уединяться. Не люблю, когда много народу, вообще никак. Все, вроде здесь уже стоянка. Интересно, ребят. Вот еще стоит машина. Но она видно, что ночевала. Видно, что ночевают люди. Здесь места интересные. Рыба здесь есть. Хорошо. Красивая тайга здесь.
Место очень классное. Много изб здесь по реке. Вот кто смотрит мои ролики, сплавляюсь. Я вот в этих районах здесь и сплавляюсь. Здесь щуку вот ловлю. Здесь красота. Здесь еще и дичь есть. Ну, здесь вообще шикарно, по идее. Ладно, уже дохожу до льда. Что, ребят, считанные метры. И мы на льду. И мы на льду. Оба! Привет, река. Давно я здесь не был в этих местах. Ну, по осени здесь сплавлялись, конечно, но зимой здесь давно не был. Ладно, пойду вспоминать бровки, точки. Короче, пойду вниз. Еще надо пройтись километр, наверное, и будем на месте. Ну что, друзья, добрался. Все, примерно здесь остановлюсь. Еще рассветает, еще темно. 2 машины заехало, но они остались там дальше. И здесь буду пробовать сегодня ловить тельца. Конкретно сегодня на мирную рыбу. Но есть жерлицы. Сейчас закормлю лодочки, сразу пробурюсь, закормлюсь. И буду уже пробовать ловить. А если поймаю живца, то вот по этому берегу расставлю. Вот так вдоль берега жерлички. Здесь ловил щуку на жерлице, так что щука здесь есть. А здесь вот конкретно в этом месте буду разбуривать, ловить тельца. Так что потихонечку начинаю. Пробурил серию лунок. Сейчас сразу закормлю и потом начнем гулять по ним. Рыбка все равно какая-никакая подойдет. Да, сейчас с мужиками пообщался. Что-то тут вообще не важно стало. Раньше здесь отлично клювало. Так, сейчас закормим. Буду кормить прикормочкой. Плотва лещ, я думаю, подойдет. Пахнет шикарно. Так. Минуточка. Красиво. Спокойно. Ну что, луночки закормил. Раз, два, три, четыре, пять, 6 штучек закормил. Сейчас дам 7 минут отдохнуть. А сам пока попью чайку. Ух ты, нифига. Руки жирные, не могу открыть. Фига себе. Прикормка жирная такая. О, чаечек. Хорошо. Ну что, ребят, ваше здоровье. Хорошо. Рыбачки подкатили. Вот уже 4 человека на прямой. Вот так. Потихоньку идут. Так, ну что, потихоньку начнем. Лунки постояли минут 10. Обычно не люблю, чтобы открытая лунка была. Глубина небольшая. Делаю дырочку. Так, ну что, как у меня там насадка. В прошлые выходные покупал опарыш мотыля, но на рыбалку не получилось из-за работы выехать. Заморозил. Сегодня вот разморозил мотылька. Опарыш, так скажем, жил в холодильнике. А мотылек вот такой неважный. Ну, можно будет попробовать. Такой уже уставший. Даже не шевелится. Попробуем на гвозди шарик. Пошла мода сейчас у рыбаков. Тоже приобрел. Завезли в нашу деревню такую мормышку. Ну, ассортимент как бы не особо велик. Но хватает порыбачить. А так в основном
покупаю на рынке. Раз в четверг приезжают палатки. Там уже меня люди знают. Заказываю, что мне надо. Если у них нету. И уже на следующей неделе они мне привозят. И я хожу и беру. Не знаю, присутствует тут течение, не присутствует. Нормально, нашел глубину. Первая проводочка. По дну постучали и погнали потихонечку. Да, не хотит, так не хотит. Много воды на льду. Народ тоже вижу мечется со стороны в сторону. Ищет рыбу. Да, год назад, 2 года назад здесь вообще отличный клев был. Даже есть видео на канале, как я здесь ночевал. Отлично отловился здесь по ильцу. И лес крупный, хороший. Что-то в этом году здесь тишина. Не хотит. Надо куда-то идти, походу. Что-то искать. Надо хоть мелочь найти, жерлицы расставить. А тут видите, какой вариант, что даже мелочь найти невозможно. Не хочет рыбу брать. Рыба-то есть, это 100% есть, но она не берет. Надо ее как-то выманивать, выкручивать. Ладно, побурюсь сейчас вдоль берега, посмотрим. Может, нарвусь. Не хотит, ребят. Прошел по закормленным луночкам. Нет, ни одной поклевочки, даже тычка не было. Прошли 2 мужичка тоже, были наверху, говорит, нифига, ни одной поклевки. Интересно, девки пляшут. Не знаю, пойду вон там. Такие коряги, побурю там, может окушок. Ну хотя погода не окуневая, но все равно попробуем. Ух ты, что-то хорошее, ребятки. Ох, какой красавец. Шикарный просто. Просто шикарный. Подошел, ребят, на прикормочной луночке. Сейчас попробуем разловить. Сейчас попробуем разловить. Все равно подошел на прикормочку. А так ходил по берегу, нифига. Что там, не клюет, да? А тоже что-то нифига, он прикормил, он что-то постоял, что-то подошел чуть-чуть, он потыркает. А так что-то нифига, тоже неинтересно. Жерличку поставить. Маленькая попалась. Средненькая. Вот такую можно поставить. А балансир, что ли? Попалась небольшая плотвичка. Сразу поставлю жерличку сюда. Может, щучка хапнет. То будет здорово.
Стоило махнуть пару раз рукой, сразу обурили моментально. Вот такая рыбалка у нас здесь. Сами не хотят искать. Раз, два, три, четыре. Схожу сейчас за живцом быстренько. Что в этом году по щуке-то как? Я первый раз вообще выехал. А, первый раз выехали. Да, воды, конечно, много, бля. Зато не надо никаких кранов, ведер. Давай, подруга. Крупновато, конечно. Ну ничего. Чем Бог не шутит, так скажем, может хапанет. Так, ребята, сработка. Сейчас будем смотреть. Сработала жерличка, но не крутит. Угу. Хапнула. Уже вес крупный. Покоцала и все. Будет жить, не будет. Давай, иди плавай. Дальше. Кто-то хватал. Ну-ка, щука, наверное. Что, друзья, штучная рыба. Штук 6-7, наверное, поймал. Ну, хорошая, достойная рыба. Крупный елец, плотва. Сработка на жерлицу покусала. Мужики ушли, оставили меня. Разбурили весь плес тут. Короче, ну вот мужичок идет, который ставил экраны там ниже. Вон там где бур. Сейчас посмотрим, как ловится на экраны, как это вообще происходит. Если против не будет, конечно. Да, щука ходит вон. Где-то ходит. А зубы-то какие, смотри. И лес-то неплохой. Нормально било, свежие вообще. Раны, он кровоточит даже. Прошлый год попал один. Я не знаю, как он в мешок запутался. Да. В 2 раза больше того, вот, который хороший. Ага. Как он... Вот такая снасть интересная. Косынка там, да? Как это называть? Телевизор, экран. Самодельная снасть такая. О! Тут уже есть. Вот 2 яйца. А, 1 плотва получается. Елец хороший. Ага. Да, такие льцы добротные. Следующие.
О, шок. Окунярик. Не крупный дашь на жерлицу? Давай, бери. Ради бога. О, буду благодарен. Сразу положу его, чтобы он не качается. Иди пока сюда. Окунярик попался. Есть вроде. Или нету. Зацепился куда-то. А, ну, проволока не входит. Ага. Может, рыба? Не, О, два красавца я вообще. говорю, что-то есть. Вот этот Про- вообще. Проволока не входит просто. Ага. Вообще шикарный. Тот. Следующий. Тоже что-то есть вроде. Чувствуется, да, сразу? О, опять окунярик. Бери окуня опять. Да, дай. Елец хороший, он только-только уперся, смотри. Чисто этими жаберными крышками. Ага. Давай ставь. Сейчас поставлю. Ну, хоть пару живцов, а то слишком крупно попадается. Не дает. Сработка была, но крупняк. Ну, нормально, что пойдет, тут у тебя уже вон килограмм. Да какой килограмм? Килограмм ельца уже. Килограмма там нет. Тут такое красивое место, ручей. Вот здесь головли тогда клювали, говорю, на удочку. Я ловил здесь. Что-то нету ничего тут. Ручей, а экран пустой. Что-то есть вроде. Ох ты, нифига себе. Сразу слышно, когда есть. Посередине дал какие ходят красавцы. Чебаки. Значит, у берега они не хотят. Да, вот по центру, пожалуйста, да. Прям вот ровно по центру. Там еще два, да, у тебя? Зацепилась. Пошел. Ну вот по центру, считай, да, два экрана пустые у тебя. По центру 3 штуки. Хорошие. Есть что-то. Есть, да? Натяжка чувствуется, да? Он когда есть, он тяжело идет. Ух ты! Вот она, зараза. Щупак. Вот это да. Что-то есть. Щучка попалась. Прикольно. И этих 5. Она походу за ними и пришла. Ну, да. Они у тебя играли, получается? Тот же покусанный был. Там. Да, ну там зубы-то достойные были. Да, Так это небольшая. это небольшая. Ну, приятно, Приятно, конечно. Ну, видишь, рыба есть. когда ничего нету, и это приятно. Ну, как неприятно, гирлянда целая, чё. Сейчас пойдешь чайку попьешь, придешь и опять снимешь. И нормально. Раньше рыбы было много, у нас начал один экранами да сетками вот жилки вязать. Ага. Поставит экран полный, в лунку не лезет. И сетка белая, вот когда сетку вытаскивают, вся белым-бело. Ага. На кобру тоже ездили. Ой, на тыбью. Да, щучка такая попалась, зараза. Зубастая. Да. Ну давай здесь что-нибудь на килограмм. Ну на килограмм-то не. На килограмм она будет дощила его.
Есть что-то вроде. Есть, да? Чувствуется. Ну, ух, вообще пойдет. Ну, вот так как-то рыбачим. Ну все, что, вот, тебе уже домой можно ехать, слышишь? Да. Килограмм уже наловил. Ну, больше уже. Сейчас килограмм есть уже. Сейчас уже есть, да? Ну, понятно. Ладно, пойду мучить. Живца поставлю сейчас твоих я окушков. Что, переставлю. ребят, видели все сами. Вот так ловит на экраны. Ну, у него 15 штук получается. Вот так ловят. А тут сидишь, мерзнешь, выдрачиваешь эту поклевку. Ну, такую рыбалку я не назову. Это не рыбалка, соответственно. Ну, каждому свое, скажем, да? Кто-то за кайфом, а кто-то просто взять, набить пакет и ехать домой. Ладно, что, вымучиваем дальше. Мы вымучиваем вот таким образом. Вот видно, ребят, давление. Давление. Вчера была 20-ка, сегодня 4 градуса. Еле-еле активная рыба. Но все равно бегаю, не ленюсь. Что-то пытаюсь добыть. Так что как-то вот такие дела пока. Сейчас схожу двух окуней заберу, поставлю жерлицы. Попробуем. Еле-еле трясешь, вот так трясешь. И чисто видно, что кончик приостановился, кивок. И подсекаешь, и она есть. Но хотя глотает неплохо. Ладно, пойду я возьму живцов, поставлю. Жерлички сработка была, так что может быть, может быть. Так, ну что, поставим жерлицы. Дядька дал двух окуней, и я поймал 3 средних ельчиков. Поставим жерлички, пускай будут. Собрать недолго, так скажем. И поставить тоже недолго. Сейчас установим, мало ли. Вон ельцы такие покусанные попадаются на экраны у мужика. Щука есть. Так что, чем черт не шутит, может и фартанет нам. И будет клево. Там опять узел, что ли, этот? Раз, два, три, 4. Глубина небольшая, то, что надо. Так, ну живец, конечно, крупноват, блин. Но будем надеяться, что щука тоже монстр. Хотя навряд ли. Давай, подруга. Иди, делай вещи. Сейчас тут вдоль кустов расставлюсь, коряк. Может быть. Та-ра-ра. Сейчас жерлички поставим. И можно что-нибудь перекусить тоже. Да, живец крупноват, конечно, блин. Но не клюет сегодня мелочь. Очень редко-редко клюет такой елец. Что даже тройники не подходят. Тройнички маленькие. Давай, дружище. Иди искай щуку. Ну вот так вдоль таких завалов ставлю. На экран там попалась шурагайка у него. И вот на ту сработка была. Живца пожмякала. Ну, щука, наверное, такая же. Просто поиграла. Ладно, идем дальше. Ну что, друзья, жерлички поставил. 1, 2, 3,
4, 5, 6 штучек поставил. Ну вот одна сработка была, и на экран щучка попалась, так что почему нет. И плюс елец очень здоровый такой, неплохой, грамм 200 яйцо я дал. Такие прям ошметки от него, блин, свежие раны, кровоточат. Значит, щука есть, бегает, может под вечер выйдет. Так, ну сейчас пойдем перекусим, я думаю. Ну и сейчас покажу, что поймал до обеда. Нифига, говорит, ни одной поклевки. Ну я говорю, вот такая ситуация. Просто вот так чун-чун-чун-чун-чун, дрочишь, ее дрочишь. И просто кивок так приостанавливается. Цоп есть. Достаешь еле-еле вялый елец или плотва. Давление, скорее всего. А на экраны вот вы сами видели, что творится. Рыба все равно гуляет, но не берет. Или сытая, или что, или мечется, дурная какая-то. Ладно, 11:30 надо перекусить. Хотел же показать, что я добыл до обеда. Наковырял, так скажем. Вот, штук десяток взял. Ну, есть достойный елец. Вот хороший прям. Вот таких вообще милое дело. Это среднее. В принципе, нормально. Я как бы не за рыбой иду, я иду на рыбалку. Чтоб кивочек дернул, и я буду рад. А тем более после моей сумасшедшей работы. Просто за радость. Ну что тут, жареха есть для моей маленькой семьи. Посмотрим, что будет вечером. Ладно, сейчас что-нибудь придумаем с костерком, или есть газовый баллон, может. Баллон разожгу, что-нибудь с варганем горячим. Так, друзья, ну как всегда, сковородочка походная. Не стал делать костер. Есть у меня не газовая горелка, просто не приспособлена, чтобы на ней варить, а согреть можно. Так, тут уже немного. Купил запасной баллон. Сейчас зажгем. Пьеза что-то почему-то сломалась. Приходится зажигать зажигалкой. Сначала зажигалкой, а потом так, сейчас установим. Тебе установить-то лучше было. Вот так. Все. Еще что-нибудь. Так, ребят, есть такое масло. Французские пряности с чесночком. Прикольная штука, моя купила. Вроде как неплохо. Нальем масло. Сковородочка уже подходит. Так, что у нас? Сальцо есть. Есть, ребят, вот такая штука. Бекон. Сейчас мы его откроем. Будет замороженный, зараза. Замороженный. Пласты замороженными. Конечно, плоховато. Сейчас попробуем как-нибудь отдербанить. Да, пласты замороженными. Ну что? В таких полевых условиях приходится готовить. Зато вкусно. Что, придется нарезать, что ли, или нарвать так его? Вот так вот клево, вот так нормально. Да, нифига заморозил он.
Вот так, думаю, достаточно будет. Ну, вбьем яичуганов, хаванем. Опа. Запах реально чеснока, ребята, дает. Прикольная тема. Там он есть всякий разный, там со вкусом сыра даже есть. Так, баллон, короче, уже еле греет, надо поставить новый. Бекончик доходит. Возьмем яички. И парочку отколотим. Во, огонь вообще, огонь. Сейчас яички дойдут, горяченького перекусим. Будет здорово. На природе, да, ребят? Какой кайф. Вообще огонь. Бегульме мое готово. Вот бекончик с яичками, с чернявеньким хлебом. Что надо для счастья. Просто красота. Под горячий чаечек. Песня. Чернявенький, ребят. Всем приятного аппетита. Ребят, все наливаем чаечек, садимся и со мной вместе за компанию. Под бигульме 100 грамм нету, не употребляю. Один, когда рыбачу, нахожусь наедине, вообще не беру никогда алкоголь. Когда с компанией, да, можно посидеть у костра, выпить там, раздавить пузырек, так скажем, да, ну, пообщаться. А когда один, нет желания вообще. Просто, конкретно расслабляешься без всяких спиртных напитков. И у меня, ребят, загар. У меня загар. Опа. Блин, пока походу горелка работала, у меня загар произошел. Не знаю, может, живец сбил. Хрен знает. Нет, ребят, размотка полная. Сейчас будем смотреть. Полная размотка. Не знаю, есть щука, нету. Не, щука была, полностью размотала. Ух ты, как она ее резанула, ребят, смотрите. Смотри, как резанула. Хороший резак. И выплюнула. Ну что, понятное дело, что живец крупный. Блин. А резанула-то вообще он. Вот рез. Походу не крупная щука. И выплюнула. Как-то так. Ну, вот живец не рабочий. Как раз батя проверяет этот, как его, экраны. Может, даст живца еще. Так, зарядил. Батя дал еще одного окушка небольшого. Поставил. Кто-то тут гуляет, но не крупный. У меня есть балансир. Сейчас посмотрю блесенки. Может, ребят, посижу здесь. Потыкаю. Может, хапнет. Пойду обед есть. Это у меня остыл, наверное, пока бегал. Ну, сами видели, полная размотка. И бросила, плюнула. Не хочет. Мелкая щука, наверное, такая же, как у него на экран попалась. Вот она тут мозга и делает. Сейчас возьму балансир и попробую выманить ее. Если она там вторая сработка в этом месте, значит по той стороне ходит щучка. Еще разогреваю бигульме обратно. И сейчас покушаем. Ну вот эта зараза манит меня, манит. Сейчас пойду попробую, все равно попробую его добыть.
Ну что, попробуем. Тут у меня такой самодельный удильник. Это кончик от фидера. Не знаю какой жесткости. Ну и простая удочка. Не знаю, кушков можно ловить. Ну по щуке, конечно, нет. Небольшой поводочек титановый. Дорогой, зараза. Такой небольшой балансир у меня есть. Сейчас поставим. Ну, удильник я уже заказал, скажем. Хочу попробовать балансирную рыбалку. Хотя раньше не занимался вообще этим делом. Кстати, ребят, по обнове заказал вот сапожки себе. Ништяк сапожки. Топтыги. Вообще мне нравится. Пришли, красота. Следочки. Чулки хорошие вообще. Очень нравится. Нормально вообще, по кайфу. Ладно, что? Пойдем попробуем. Заразу. Соблазниться. Но там не крупная щурогайка. Дело не в ней, а дело в принципе. Сейчас будем брать ее. Поел. Сразу на душе стало весело. Приятно так. Тепло. Зато горячее. Зачем давиться холодными бутербродами? Так, здесь у меня луночка есть. Здесь и попробуем. Что? Давай. Все. Сейчас, ребят, постою, потыкаю вот здесь возле коряги. Может соблазниться, зараза. Просто охота. Охота выманить эту проказницу. Живцов режет, но живец крупный, а заглотить не может. Но этого утащила. Полностью леску размотала. Потом почувствовала сопротивление и бросила. Ну, живец, хана живцу. Ладно. Минут 5 покидал. Не хочет, попробую в дрова залезть. Вообще, злые дрова. Жалко, конечно, балансир оставить, но есть вариант зацепить проказницу. По-любому она где-то здесь живет. Так, здесь я зацепил ельца. И он у меня куда-то сел. Попробую где-то вот здесь в дровах. Чуть цепляется. Ветки, походу. О, так и знал, что зацеплю мы. Ну, о чем базар? Ветки они есть, ветки. Да, она вот прям гнется, чувствуется, вот она ходит. Так, а цепа у меня нету. Где-то была ветка. Попробуем веткой. Блин. Вот знаешь же, нет, лезешь, все равно лезешь. Но зато там вся рыба-то и есть, блин. Это боком просто встать. Чуть-чуть не попал. Спас, друзья, спас. Подлиннейшую палку вырубил. И нормал. Оцепил. Оцепил бродягу. Жалко мне было. Вон такую палку пришлось вырубить. Глубина какая. Так. И что, подруга, где тебе искать? Там бурануть, что ли? То есть получается полностью дрова. Это размотало хорошо, что не ушла туда. Так, давай здесь мы попробуем тебе возле берега.
стой, не падай. Да. Чисто ради интереса. Мелкая чурагайка здесь, но надо ее выловить. Сейчас тут поиграем. Минут 10 покачал, нет, нифига. Там пробовал, тут пробовал, тут пробовал. Нет. Какая-то шурагайка живет здесь. Выходит. Ну не знаю, может к вечеру еще хапнет. Ну, то, что флажок горит, это радует просто, да. Ладно, вечереет, надо попробовать еще ельца штук десяток добыть. И, в принципе, нормально. Я вот не устаю удивляться за вот этими, блядь, туристами, блядь. Сыр гауда поел, вот тут сидел, видно. Твикс пожрал, блядь. Ну чё ты, принес же пустую, ой, полную. Чё тебе, трудно опять в рюкзак, в ящик положить? Что за народ, блядь? Ребят, чистите природу, не надо бросать, зачем это надо, блядь? Трудно, что ли, этот фантик домой увезти, там, в урну выкинуть потом. Ладно. Порыбалим. Ну-ка, куда ты? Надо было щуку ловить, а не меня. Ну что, родные, проходил здесь балансиром, здесь прошел балансиром. На удочку нифига не вышло. Вечером пробовал, вообще мертво. Даже не днем, еще утром какой-то тычок был, ну видно, что там какие-то там жизненные есть позиции, а сейчас вообще мертво. Прошел по закормочным удочкам, там прошелся, ну нифига. Время 2 часа, буду сматывать жерлицы потихоньку. Хотя сегодня 2 сработки было, меня порадовало, 2 обреза, ну по рыбе я имею в виду. Маленькая щурыгайка, это здорово. Но не поймали, но ничто страшного. Все впереди, будем сматываться. Договорюсь с мужиками, что вывезли меня до села, чтобы свою не конетелить. А так, ну и крупноват, конечно, живец. А так в целом все здорово, все нормально. Интенсивного клёва не было, штучный елец. Ну и тем рыбалкам мне нравится, что надо постоянно искать, добывать, а не просто сидеть и долбить его как с пулемета. Так мне намного лучше, больше нравится. Все, ребят, сматываюсь домой, смотал жерлички, прошелся по удочкам, ну не, нифига. Вечером елец не вышел. Оп! Ух ты! Фига! Ты чё там ругаешься, ворона? Окушок. Давай, не ругайся, скоро домой. Еще отдам, блин. Ладно, потихоньку сматываюсь. Договорился с мужиком. Сейчас, не знаю, может окунь будет. Довезут меня до поселка. Так что домой. Что, ребят, вот и закончилась рыбалочка. В целом, ребят, то, что я хотел, я получил. Я получил колоссальное удовольствие от того, что я здесь нахожусь. Красивый морозный вечер, красивый пейзаж, просто идеально. Клев не важен, но дело не в клеве. Все равно я свою рыбу нашел, я подобрал к ней ключик, я понял, как ее ловить, потому что рыба вообще не брала, она вообще не клевала, все просто ушли пустые. Ну, на экраны у мужичка вы видели, что рыбы есть, рыбы много, просто она не берет. А так, в целом, ребят, я кайфанул, я набрался столько заряда, столько сил, то что сейчас просто держите меня семеро, отвечаю. Улов, ребят, скромен, ну, в целом, мне понравилось, я наковырял на сковородочку, елец неплохой, в целом, хорошие ельцы попались, но очень сложная рыбалка трудовая. Сейчас вот, ребят, для сравнения покажу, чтобы вы поняли, о чем речь. Вот пачка сигарет, ну вот 2 пачки, 20 сантиметров елец. Также собрал мусор, сейчас это все загружу с собой. Так что, ребят, кто
тоже надо беречь природу, надо беречь, потому что с каждым годом все хуже и хуже, а мы хотим что-то от нее получить, эту рыбу, эту дичь, а в итоге сами же и загубляем все это дело. С моей стороны, ребят, хорошего настроения, счастья, здоровья, любви. Ну, с наступающим Новым годом. И повезло то, что я вырвался, просто у меня реально не было вариантов вообще, как выехать на рыбалку, но в итоге как-то получилось, рыбалка состоялась. Сейчас просто поеду домой, баня и завтра на работу. Ребят, Дрюня на связи, всем удачи, всем пока.